итальянский камин Бинелли. На нашем сайте в поиске товаров прямо по-русски пишите Бинелли. А если вы итальянец, то, конечно, можете написать по-итальянски и увидите страшное количество вариантов. На этот раз асимметричное расположение, очаг слева и длинная полочка справа. А вы можете заказать очаг по центру или очаг справа. Установлен 3D очаг, у которого нету боковин, просмотр с 3 сторон. Несмотря на яркое солнце, прекрасно видно пламя.